Дому вже ні у кого не викликає сумнівів, що пан президент не підпише асоціацію. приєднуйтесь тоді до майдану, будемо вимагати імпічменту. Бо жити в такій країні, де скоро нам доведеться просити просити захистити нас від міліції, від нашого суда, від наших прокурорів, стає неможливим стає страшно. Будь ласка, всі ті, хто тут тримайтеся, тримаємося разом. Передавайте, давайте. Бути разом і надалі. Дякую вам всім. Ми одесити ми з вами про те, що виборкове правосуддя це не тільки Юлія Тимошенко, це і Олексій Чорний, і В'ячеслав Шкребляк, і Віталій і Віталій Устименко. Міліція діяла не за законом про міліцію. Таке в європейському суспільстві є неможливим. І ми тут для того, щоб. Сказати депутатам місцевих рад, на зустрічі з якими ми перебуваємо, що така міліція в Україні не потрібна. Ганьба! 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 Ганьба сьогодні тут перед депутатами місцевих рад. Можуть виступити прості прості одесити, не обов'язково бути політичним чи громадським діячем. І ми надаємо слово слюсарю Олександру Дановичу. Добрий вечір, одесити. Знімаю шляпу перед тими, хто сьогодні прийшов. Несмотря на холод, несмотря на гріття, несмотря на заміток. вы приходите и отстаиваете позиции, я надеюсь, основной массы одесситов, которые, как правильно говорили предыдущие ораторы, давно сделали свой выбор, и этот выбор правильный, и этот выбор единственный для нас. Потому что если мы, дай Бог, не пойдем в Европу, то нам тогда будет... Не буду продолжать, вы сами догадаетесь. Да, риф вы знаете. Я хочу сказать еще вот о чем. Опять же, холодно неуютно, неудобно. Но все присутствующие здесь абсолютно адекватные люди. Я не увидел ни одного человека, который позволил бы себе где-то расслабиться. Спасибо вам большое за это. Спасибо вам за то, что вы уходите, оставляете чистой площадью. Спасибо вам за то, что вы приходите и остаетесь здравомыслящими людьми. То есть на вас вы лучшие в Одессе. На вас смотрится Одесса и на вас все надеются. Хочу вернуться к студенчеству. Здесь э, Андрей Владимирович очень правильно сказал. Я хочу только добавить. Студенчество всегда было самой прогрессивной, самой продвинутой частью населения. Они всегда были на острие любых острых политических событий. И Киев сегодня это подтвердил. Потому что в Киеве 3000 студентов вышли и присоединились к э, протестующим на площади независимости. У нас Одесса пока что в этом плане как-то не очень живенько, мягко говоря. Я хочу кроме студентов спросить. Ребята, пройдет время. У вас вырастут дети. И дети вас спросят, Дорогой, а что ты делал тогда, когда весь дорог боролся за выбор Украины? Что ты делаешь? Где ты был, когда ремела? Что, что он ответит этому ребенку? Я думаю, что может быть, по принципу, что долго запрягаем, но зато быстро потом едем, все-таки одесское, одесское студенчество проснется и присоединится к нам. А вот когда они проснутся и, и присоединятся к нам, на этой площади, там уже будет место. Я очень на это надеюсь, очень на это надеюсь. Студенты, проявите себя, покажите, что вы действительно прогрессивная и продвинутая часть населения нашего города. И даже те, как говорил правильно Юсов, и не нашего города. Я уверен, что основная масса студенчества думает так, как мы. Но они под прессом, они под страшным прессом. Их пугают тем, что, те, что их выгонят. И э, с университета, института, с общежития, лишать стипендии. В общем, страхов там куча. Но я думаю, что им надо перестать бояться. И, в общем-то, выйти и подтвердить свою гражданскую позицию. Доказать, что они таки да, действительно. Доказать, что они да. Борцы доказали, что они такие, да, европейцы. Я в этом абсолютно уверен, что это случится, если не сегодня, а завтра. Слава Украине!